В школе такого аттестата вы не получите. Вы будете ходить только один раз в неделю в воскресенье. Но здесь будут настоящие уроки. Уроки, пусть вас это не пугает, они не будут такие длинные, как в школе. Они будут всего по полчаса. Я, да. да. Я очень. Ты в еврейской школе? Да. Ну вот ты одна, Алината. Да? Регина. Регина. Регина, например. Смотрите, мы все в Израиле не кинем а называть друг друга по имени отчества. отчеству. В Израиле, вы знаете, что происходит между учителем и учеником? Ужас что. Учитель говорит учителю, ты и по имени называют. Вот ты Ксюша, ты Ада, ты Оля, вот так они все обращаются друг к другу. И это не называется, что они не уважают друг друга. Средняя группа от 7 до 15 и старшая от 16 и Взрослые. давай Желая Да. Можно до 90. <свес> Но легче было думать бы и учиться. Да. Ну, я думаю, что анкетки и расписание будет потом. А давай сначала попоем.